Долгое время мы свято верили, что язык — это основа нашего мышления. Мы считали, что без слов, без языка мыслить невозможно. Но так ли это на самом деле? Может, наш мозг куда более самостоятелен, чем мы привыкли думать? Философы ломали копья веками, споря об этом. Они пытались понять, как язык и мышление связаны между собой, но современные исследования показывают, что наш мозг способен на большее. Он может мыслить и без языка. Взгляните на животных, у них ведь нет такого развитого языка, как у нас. Возьмем, к примеру, шимпанзе. Они способны мыслить стратегически, решают задачи не хуже детей. А новокаледонские вороны создают и используют инструменты. Это говорит о сложных мыслительных процессах, хотя языка, как у нас, у них нет. Все эти примеры наводят на мысль: мышление может существовать и без языка. Наш мозг — это сложнейшая система. Язык — лишь один из инструментов в его арсенале. Возможно, мы недооцениваем способности нашего мозга. Исследования продолжаются, и, возможно, в будущем мы узнаем еще больше о том, как работает наш мозг и как он мыслит. Ученые из MIT провели серию экспериментов и доказали, что язык и мышление — это две отдельные системы в нашем мозгу, которые функционируют независимо друг от друга. Они работают параллельно, не мешая друг другу, что позволяет нам выполнять сложные задачи. Исследователи изучали людей с афазией. Это нарушение речи, при котором человек теряет способность говорить и понимать язык, но сохраняет другие когнитивные функции. Оказалось, что эти люди сохраняют способность мыслить логически и решать сложные задачи. Они могут решать математические задачи, общаться с другими людьми, используя другие формы коммуникации. Сканирование мозга подтвердило, что области, отвечающие за язык, неактивны, когда мы решаем логические задачи, играем на музыкальных инструментах или планируем свои действия. Получается, наш мозг использует разные языки для разных задач, что делает его невероятно гибким и адаптивным органом. Если язык не основа мышления, то зачем он нам? Какую роль он играет в нашей жизни? Ученые считают, что язык — это прежде всего инструмент общения, который позволяет нам выражать наши мысли и чувства. Благодаря языку мы можем делиться информацией, координировать свои действия, передавать знания из поколения в поколение, сохраняя культурное наследие. Язык развивался так, чтобы передавать информацию максимально эффективно, адаптируясь к изменениям общества. Он должен быть понятным и доступным для изучения, чтобы каждый мог им овладеть. Именно язык позволил человечеству создать сложные общества, развить науку, искусство и культуру, объединяя людей разных культур и традиций. Без языка мы были бы как одинокие острова, неспособные соединиться друг с другом, потерявшие возможность взаимодействия. Язык — это мост, который объединяет наши мысли, делает нас сильнее, помогая нам строить будущее вместе. Сегодня ученые всего мира бьются над созданием искусственного интеллекта, который мог бы мыслить как человек. Изучение нейронных сетей, таких как GPT, помогает лучше понять, как взаимодействуют язык и мышление. Несмотря на то, что эти сети способны генерировать текст, они далеки от настоящего мышления. Это подтверждает выводы нейробиологов о том, что язык — это не единственное, что делает нас разумными. Искусственный интеллект — это уникальный инструмент, который помогает раскрыть тайны нашего сознания. Возможно, в будущем мы сможем создать машину, которая будет мыслить не хуже человека.